чем разница между бабами и настоящими джигитами? Кстати, как у вас дела с Борисом? Настоящая белая мечта, идеальная жена с красивым именем. Эй, псина, не кидай меня здесь, это не по-человечески. Эй, слышь. Придурок. Алло, танкист. Сколько у тебя боев? Сдохни, сдохни, ублюдок, чтоб ты сгорел! Этим летом смотрите на экранах мониторов «Храпящий дед».